язычник. Принимай мир целиком. И думай, как ты думаешь, что мыслишь. Будь благодарен пращурам за то, что на родной земле ты вольно дышишь. Мой друг, пойми, твой мир таков, какими красками ты сам его распишешь. Пчела ведь видит поле из цветов. Подумай, в твоем мире что ты видишь? Сутки составляют ночь и день. Есть солнце, свет, но также есть и тень. Благодари за жизнь и свет, дождь Богу. С почтением относись к Чернобогу. Прошу, прими многопроявность рода, ведь нет народа, что живет вне рода. Язычи, помни, мать твоя природа и вечна жизнь в движении колорода. Будь благодарен, весел, счастлив будь, шагнувший на предназначение путь. Познай свою божественную суть, не усложняй задачи, проще будь.